Вас замучил кашель, лечитесь месяцами. Не один курс антибиотиков прошли, сходили к гастроэнтерологу, и вам сказали, что это аллергия. А вы знаете, что кашель имеет множество причин. Кашель может возникнуть из-за того, что недолеченный золотистый стафилококк, то есть из-за того, что недолеченная кандида першит в горле и начинается этот сухой кашель, из-за того, что личинки аскарид, когда они развиваются, они покрываются большим количеством слизи, выталкиваются в горло, начинается кашель, заглатываем мокроту, и личинка начинает развиваться. И из-за того, что это рефлюксоэзофагит, желчь выбрасывается, раздражает голосовые связки, и у человека начинается кашель. Из-за невроза навязчивых движений. Есть люди, когда нервничают, они начинают кашлять. Из-за того, что защемляет нерв в шейном отделе позвоночника, и начинается вот этот спастический кашель. Из-за того, что постоянно заложенность носа, слизь стекает и раздражает трахею, начинается кашель. Я не про кашель, который при пневмонии, бронхите, при острых процессах, а я про тот занудный кашель, от которого невозможно избавиться и который портит нам жизнь. Если хотите больше узнать, переходите по ссылке, и вы получите подробную информацию.